Нелегальные новогодние елки. Ежегодно в предпраздничные дни начинается борьба с елочными браконьерами. Хотя цена на живую ель намного ниже искусственной, многие жители привыкли просто вырубать ели в ближайших лесах. Тему продолжит наш корреспондент из Мирного Олеся Васева. Времена, когда можно было без оглядки на административный кодекс спилить елку, безвозвратно прошли. Согласно республиканскому законодательству, рубить хвойные можно, но в строго ограниченном количестве и только после соблюдения всех процедур по заключению договора на вырубку в любом из отделений лесхоза. Выписать себе настоящую живую елочку совсем недорогое удовольствие. Если средняя цена на небольшую искусственную ель 5-7 тысяч рублей, то самая высокая, свыше 4 метров, настоящее дерево обойдется в 135 рублей. Самый ходовой вариант от метра до 2, и выписать ее можно всего за 36 рублей. Ну, с оформлением обязательно договора купли-продажи для собственных нужд граждан. Ну, как правило, одна елка в одни руки. В первую очередь это территории, где предполагается вырубка, квартальные просеки, минерализованные полосы, противопожарные разрывы, а также в местах расположения линий электропередач и в лесных массивах на удалении от населенных пунктов. Несоблюдение всех этих условий влечет серьезные штрафные санкции. Штрафные санкции очень высокие, 30-кратные получается. Вот, допустим, если стоит она 23 рубля, вот в среднем, да, то штрафные санкции будут около 1000 рублей составлять. Кроме этого, нарушителям придется заплатить штрафы согласно статье Кодекса административных правонарушений. Это еще порядка 3000 рублей. Так что в этом деле надеяться на авось нельзя. Необходимо не только заключить договор, но и строго следовать его условиям. Ведь если вас остановят с проверкой, то сотрудники лесхоза удостоверятся не только в наличии документов, но и измерят дерево, не срубили ли больше положенного. У нас работает 19 лесных инспекторов, которые осуществляют федеральный, государственный лесной надзор. И, в принципе, вот в эти дни мы будем также выезжать, контролировать. Контролю подвергнутся и любители наломать в вазы еловых веток, что называется, для запаха. Для них тоже необходимы документы. Брать ветви можно только с порубочных остатков. Все эти условия не просто административные препоны, а лишь самые простые меры, чтобы сохранить наши уникальные леса в первозданной красоте.